Еще раз привет всем поклонникам StarCraft II. Как вы знаете, это Фелис, раз вы на канале моем, на канале Фелиса, который находится по адресу youtube.com.felesatrix. Так вот, я приветствую вас и очень рад, что вы видите и смотрите это видео. И я продолжаю вас ознакомиться со своей очередной игрой, которую я сыграл на все том же европейском ладере. Карта у нас Разрушенный храм, переработанная версия Потерянного храма, всего известного и любимого еще со времен первого Старкрафта. Итак, я синий зерк, который появился на 8 часах. Мой противник красный терран с никнеймом Рикардур, который появился на 3 часах. В принципе, мы появились на самых дальних позициях, и для Зерга на этой карте это самый лучший вариант. Конечно же, Зерг предпочитает э, карты не самые большие, но чтобы появляться на самых дальних респандах от любого противника тираном зерг может свободно играть в экономический чист если, конечно, он находится не на ближайших респандах. Но некоторые опытные зерги играют и на ближайших респандах. На карте э, разрушенный храм э, экономический чист 15 хату. Ну, я, в принципе, проверил 13-м рабочим, что нет на ближайшем респанде моего оппонента Тирана. И оберуордом я, естественно, тут тоже посмотрел еще заранее, что его нет. И поэтому я полностью осознаю, что мой оппонент находится на самой дальней и вместе с тем самой выгодной для меня позиции. Вот мой дрон 13 подходит посмотреть в чем дело у моего оппонента. Пытается он похарасить СВ, который строит барак. Если посмотреть на видение, то оппонент даже не знает где я. Однако тираны имеют в своем распоряжении радарную станцию. Хотя в последнее время тираны предпочитают только тратить на начальных стадиях игр минералы, извините, энергию радарной станции только на мулов, для того, чтобы обеспечить себе экономическое неотставание, находясь на одной базе. Как вы видели здесь, с барака убил я, повезло мне, убил я одного рабочего, который строил барак, тем самым отсрочил появление барака. Ну, в принципе, практически его достроили уже, и вот я кручусь своим разведдроном и вижу, что мой противник закладывает второй барак. О чем это может нам говорить? Это говорит о том, что противник будет оказывать на меня давление пехотными войсками на ранних стадиях игры. Иначе бы терн бы не строил бы просто так второй барак. Итак, заложено у него два газа, что говорит о том, что... Его пуш пехотой будет довольно-таки серьезно опираться на газ, либо же в поздних стадиях игры, в более поздних после этого пуша, мой оппонент перейдет в какую-то связку войск, требующую большого вложения газа. Итак, у меня практически заканчивается, вернее не заканчивается, а только на... Чуть больше, чем в середину идет постройка моей хачери, которую я сыграл в 16-ю хачу. Построен уже пруд размножения, В принципе, заказана королева. И есть у меня несколько дерлингов. А именно, в количестве две штуки, которые резвясь отправляются дежурить под выходом моего оппонента. Ведь, во-первых, связку его войск. Во-вторых, понять надо же, куда же и во что он выйдет. А оппонент мой строит завод уже. У него также раздобывается уже полностью с двух газилок газ и отстает он от меня на одного рабочего но в принципе экспаншн у меня уже готов помню я о том что оппоненты я увидел два барака в общем то нужно об этом не забывать и пытаюсь я с зерлингом посмотреть, что же будут ли какие-то пристройки на барагах этих. Пока что пристроек нет. А оппонент наконец-то в пятой минуте 20 секунды определил мое местоположение с сивишкой. Ну, заказываю я предусмотрительно одного ползучего плеточника для того, чтобы отразить ранние раши моего оппонента. Вернее, не ранние, а ну, для меня ранние, поскольку зерга войск нет до последнего момента. И, в принципе, вот этот ползучий плеточник может поддержкой нескольких зерлингов отражает значительное количество э, пушей пехоты терминов потому что у зерлингов атака вплотную а у пехоты у пехотинца атака range, э, но у ползучего плеточника ренч атака больше чем у пехотинцев и поэтому он им не дает э, подойти и атаковать э, здание зерга при этом э, самим избегая атаки поэтому ползучий плеточник это очень хорошее подспорье э, моего так сказать, небольшого роя для своей защиты. Итак, видим, что есть две пристройки у Терана, что говорит о том, что какой-то пуш будет, скорее всего, мародерами. И, как видим, посмотрел я и знаю, чего ожидать от моего оппонента мародеры. Ну, и, к сожалению, не вижу я такой вот у него аж серьезный пуш, что он еще будет наверняка гелионов с синими пламенем. А связка мародеров с гелионами синими пламенем, если она вовремя не будет обнаружено, то для зерга представляет, довольно-таки сильную угрозу, потому что это самая связка, что не на есть, сильная для уничтожения наземной техники и структур и оборонительных сооружений, потому что мародеры являются очень хорошим очень хорошими юнитами для того, чтобы уничтожать пристройки защитные и другие бронированные вещи. А гелионы прекрасно справляются с легкими юнитами наносяем к тому же еще и с флеш дэмэдж. Ну, вот тут вот, слава богу, хватает у меня э, там прожалки, уничтожает разрушаемые камни. Вы знаете, что войска зерга не должны стоять просто так без дела. Если они не нападают и не харасят оппонента, то им необходимо разрушать все камни, разрушаемые вблизи вашего местоположения для того, чтобы открыть проходы, сделать их шире, а также обеспечить выходы на ваши ближайшие экспанды. Ну, против Терана, конечно, золото лучше не занимать, а можно занять угловой вот этот экспанд, который довольно-таки более секьюрный. Посмотрим, Теран уже пошел совсем в Старпорт строит, ну, для того, чтобы обеспечить себе полное технологическое древо, и выходит он своей устрашающей для меня группировкой в составе 6 гелионов, 6 мародеров. Такой у него тайминговый пуш именно 9-минутный. А, мы знаем, что даже играет что против Тера, что против Протоса. Где-то с 9 до 10 минут это уже такой серьезный выход вашего оппонента, поэтому к нему готовится, заказав какие-то войска. Ну а у меня не самая лучшая контра к этому это зерлинги и гимлинги и королевами я закрываю проход, чтобы не пропустить всю эту группировку моего оппонента ко мне на базу. Пусть он лучше сражается с получшими плеточниками, которых у меня целых три. и не ожидал, видать, оппонент такого опора, который я могу ему оказать. Три позвучных плеточника стоит он в раздумье перед моими войсками, но в принципе это ему на руку, он контролирует карту и копится. А мне нужно в принципе решить, как же я избавлюсь от моего оппонента такого нагого, который находится еще и на слизи и даже не тратит скан для того, чтобы уничтожить мои опухоли но оппонент постепенно подводит дополнительно себе еще мародеров. Мы видим, у него подлетает медивак. Скорее всего, что он может обеспечить подъем лифтовый своих войск с помощью медивака ко мне на мое местоположение, минуя, в принципе, все эти заградительные сооружения. Но вот получается, что немножко я его раздразнил и вступили войска в бой и конечно же абонент мой одержал победу несмотря на то что я окружил его своими собачками но очень быстро расправились с такими небронированными юнитами как спидлинги его гелионы. Вижу я, что решает мой оппонент подняться ко мне на рампу, скорее всего, тут же в это же время сделать харас зелеными моего натурала, но, в принципе, пресекаю я это и, в общем-то, очень выгодно для себя с ним размениваюсь, поскольку практически не теряю ничего, кроме пары спиннингов. А вот здесь вот мой оппонент дежурит в нагло своими войсками. Надо было посмотреть, что у него войска уже хорошо и почему-то не лечит он их медиваком, далеко стоит медивак. И нужно было окончательно прогнать его с моей слизи. Но не решаюсь я, поскольку спидлингов у меня немножко. А хотя спидлинги очень хорошо сражаются с мародерами. Достаточно Ну по стоимости, в общем-то, спидлинги выигрывают, у мародеров битвы. То есть размен будет идти всегда в вашу пользу, даже без микро ну вот стою я не знаю что делать думаю продолжаю выйти я в дополнительную третью базу пока что и заказаны у меня уже сделаны мутариски поскольку связка мародеров с гелионами не предрасположено атаковать воздуха является такой связкой которая земля земля поэтому муталисками можно расправляться с ним без всяких потерь но я думаю что мой оппонент мудрый оппонент Он, в принципе у него уже выходит первый тор тор у него красавец который является прямой контр муталисков я с помощью magic box а могу запросто тора убить и видит оппонент мой что я вводил приемом magic box но в принципе конечно же и все вводят и тора безопасное прикрытие своих рабочих. Мы видим, что у оппонента моего коллекционная версия StarCraft, поскольку Тора моделька у него улучшенная с такими симпатичными крылышками. В общем-то здесь и совершаю ошибку, отлетаю муталисками назад, нельзя это делать, потому что муталиски это такой юнит Хараса, который должен хоть не съедим, да подоткусил. Вот здесь вот можно было подкуснуть Тора, то бы здесь, подкуснуть нет, лишь у меня, вернее у моего оппонента, чего-то противовоздушного, кроме единственного Тора. Можно было пресечь его возможный выход на натурал. Но к сожалению, решил я муталисков э, своих увести под прикрытием. Непонятно зачем. Вот еще раз повторяю, что такой юнит, как муталиски, и тем более в количестве, вот таком вот идеальном для хараса. Это 8 штук 7, 8 штук, 9 максимум. Он не должен стоять, он должен находиться в постоянном действии, чтобы держать оппонента в напряжении. Наконец-то зеленые уже возвращаются для того, чтобы расправиться с камнями, которые препятствуют установке золотого экспаншена. Посмотрим, что у нас в производстве у меня уже производство от пещеры заразителей. Вижу я, я что Терран мой играет практически в мех, а против меха попробовать решил я Димаго Стайл. Это зерлинги с поддержкой роучей и с поддержкой микоза. Ну, конечно же, лучше всего, как только видишь торов, то это изучать такую технологию у заразителей, как невральный паразит. Торы к нему очень чувствительны и, в принципе, паразитируя на торах, вы получаете очень сильного юнита вашей поддержки, пусть и на короткое время. Но в то же время это как двойное приобретение, поскольку приобретая юнита невральным паразитом, вы лишаете этого юнита противников. Поэтому у вас получается за счет одного паразита двойное преимущество. Но, в общем-то, инфесторы ⁇ это такой юнит, который требует двойного, даже не двойного, а усиленного микроконтроля поскольку у них очень слабая броня и их легко потерять ну поэтому вы должны всегда следить в битвах за наличием энергии у инфессоров, и или только энергии у них нет нужно их закапывать и уводить по битвы для того чтобы они копились собственно и все если посмотреть по армии то мой противник меня значительно обгоняет, но волноваться тут как бы нечего потому что это стандартный момент зерк всегда заказывает армию в последний момент и тем самым он может себе позволить заказывать рабочих вместо того, чтобы заказывать личинок. Если мы посмотрим 36 рабочих у моего оппонента и 61 рабочий у меня. Как прекрасно, что в общем-то оппонент меня перестал развлекать. Наверное, надеялся он меня убить выходом мародеров с гелионами, но не очень хорошо он исполнил этот пуш. А так, если бы он был более тайминговый и продуманный, то, конечно же, мне было бы очень тяжело от него отбиться. Но ну, в целом, значит, противник мой держит, практически держал. Но сейчас уже стало экономическое, в общем-то, нормально, ему хватает минералов за счет мулов. Терны уже на форумах начали кричать, что и мулы это небо и вообще нужно дать еще дополнительный способ, кроме станции наблюдения, еще какой-нибудь детектор, потому что тратить энергию станции наблюдения не на мулов это вообще плохой тон считается. Ну, тем временем, извините, отвлекся, армию наращивает мой оппонент, но уже наращиваю я армию, достаточно количество у меня сделлингов. есть уже 8 инфесторов, строится четвертая база, в то время как у тирана моего заказывается даже, вернее, третья не заказана. Ну и по рабочему обгоняем. Что ж, мы видим, что терм мой довольно-таки механизированный, но в то же время у него есть немножко пехотинцев в составе 11 штук. Но, тем не менее, я думаю, что моя связка войск будет отличная против него. Тем более, по лимиту я его очень хорошо обгоняю, но если посмотреть, что из лимита 30 лимита это рабочие, то Армия, конечно же, будет практически одинаковая. 100 поддержки у меня, 78 у оппонента, но это просто мой это заказ роучи. На тот момент, когда я не вызвал эту панельку, армии были у нас по лимиту практически одинаковые. Давайте посмотрим, что у нас по потерям. По рабочим практически размен у нас нулевой. Один рабочий потерял мой оппонент, два рабочих потерял я на Харасе его. И 59 э, единиц моих уничтожил оппонента, 17 уничтожу я. Ну, естественно, армия Зерга очень дешевая, тем более спидлинги они в размен практически не считаются, мне они не нанесли никакого ни экономического, ни, в общем-то, фактического вреда, поскольку я быстро очень могу восстановиться с четырех баз. Вот Теран понимает, что, скорее всего, я контролирую центр, он э, обходит меня, так сказать, красиво с попу. И видя его выход, в принципе, сейчас посмотрим, что я решаю сделать не вижу я пока, что мой оппонент выходит, отдыхаю, жду я, когда у меня будет 200 лимита, вот, вижу оппонент выходит, значит, надо его встретить, потому что чем будешь отвлекаться с этим, тем ближе до заказ будет в твоей базе, а это очень плохо. Раскладываю в оппонент танки и наламливаюсь я на него своей кучкой, и вот инфестеры мои подбегают к танкам и пытаются неврально паразитировать все, что только можно. Решается оппонент всех юнитов, и, наверное, всего и войска своего. Также, в общем-то, расправились муталисты мои с его воздухом и лишился в раз оппонент всего своего войска и ничего ему не остается как написать ГГ. Вот такое вот бой навязал мне свой оппонент. В первую часть игры это был тайминговый пуш, но ну, а потом его выход. В принципе, непонятно, зачем мой оппонент выходил, нужно было ему заказывать больше бас и ждать максимума. А так он без разведки почему-то решил на меня напасть, что не есть очень хорошо. Тем более, непонятно, зачем он взял викингов в таком э, количестве низком, если он ну, как бы неудачная связка у него войск, а я его неплохо, в общем-то, законтрил. Очень сильный юнит поддержки инфестор с помощью неврального паразита. Я очень быстро склонил чашу весов в победе в этой игре в свою пользу. С вами был Фелис, спасибо большое, до новых встреч.